Здравствуйте, дорогие друзья! С вами канал Good Life и я, укротитель кранов. И сегодня мы поговорим о такой небольшой неприятности, которая может с нами со всеми переключиться при эксплуатации вот такого вот смесителя, который по официальной номенклатуре называется однорычажный, ну а в народе называется смеситель типа джойстик. Итак, мы вот слышим, да, какой скрип издает при движении наш смеситель. И можно вот на слух и на вид увидеть, какими рывками двигается, собственно, сам джойстик, сама ручка смесителя. Данная проблема связана с тем, что за время жизни смесителя из него постепенно вымывается смазка. Мы посмотрим сейчас его, разберем, увидим, что там находится картридж. Причем картриджи эти, вне зависимости от бренда, в том числе и у Groi, и у других более дорогих брендов, все эти картриджи произведены в Китае. Просто вопрос различия в том, что Китай дешевый или Китай дешевый, но качественный. Внутри картриджа находятся две керамические пластины, а между ними находится заводская смазка. И вот по мере того, как мы пользуемся краном, смазка полностью вымывает. Начинается это потихоньку, то есть он вот чуть-чуть поскрипывает, а вот потом это доходит вот до такого состояния, что вот требуется видимое, ощутимое усилие для того, чтобы его передвигать из положения в положение. Соответственно, вода смешивается некорректно, мы с трудом можем получить желаемую температуру, и пользоваться таким смесителем очень неудобно. Для того, чтобы устранить данный эффект, мы можем либо заменить картридж целиком. И вот тут нужно понимать, что сколько стоит, для того, чтобы понимать, какие действия нужны, какие не нужны в данном случае. В среднем можно считать, что при заказе на AliExpress картридж для однорычажкового такого смесителя обойдется где-то $5-7. Силиконовая смазка для керамики, можно использовать ее, если она у вас есть. То есть это может быть профессиональная сантехническая силиконовая смазка. Это может быть циатин. Но если вы ее надумаете купить, то банка такой смазки обойдется вам дороже, чем цена нового картриджа. Поэтому, если у вас вот в хозяйстве, да, особенно кто увлекается велоспортом или ухаживает за автомобилем, есть Литол 24, то есть литиевое мыло или литиевая смазка, которая обладает хорошими гидроотталкивающими свойствами и имеет большой диапазон эксплуатационных температур. Может эксплуатироваться от минус 40 до плюс 140. То можно воспользоваться им. Литол работает. Если смазать пластины обходится для вас дороже, то однозначно имеет смысл заказать и поменять целиком картридж смесителя. Чтобы устранить скрип крана и сделать его движение плавным, нам понадобятся следующие бытовые инструменты. Это любой нож для того, чтобы поддеть декоративную закрывашку винта, шестигранник, троечка, четверочка, троечка лучше будет, ключ разводной, он же газовый, он же обезьяна. Под вопросом опционально это могут быть пассатижи, я попозже объясню, почему они могут понадобиться, и, соответственно, наша смазка, которую вы выбрали. Мы будем использовать Литол 24, но вы можете использовать силиконовую или циатин. Первым делом перекрываем оба крана, горячей подачи, горячей и холодной воды. Можно перекрыть только краны, которые, если они у вас есть, которые ведут к данному смесителю, а можно перекрыть во всем доме. После чего стравливаем давление. И можем приступать. Далее при помощи тонкого ножа или на некоторых смесителях достаточно просто ногтем мы поддеваем декоративную заглушку и снимаем ее. Далее воспользуемся шестигранником для того, чтобы выкрутить контрящий винт. При этом желательно его выкрутить не до конца, потому что достаточно ослабить лишь на несколько оборотов, и ручка должна сойти сама. Но можно и выкрутить, а потом закрутить на место. Оп. И откладываем нашу ручку джойстик в сторону. Под ручкой джойстика мы видим вот такое вот фиксирующее кольцо. Оно бывает на резьбе, а бывает просто вставлено. И под ней, собственно, сам картридж. Вот он у нас, он так ходит. Для того, чтобы понять, на резьбе или свободное, достаточно просто покрутить из стороны в сторону. И вот, если оно не на резьбе, оно отходит просто вот так. Далее воспользуемся нашим разводным или газовым ключом и откручиваем контргайку. И вот мы видим наш картридж в своем патроне.
А картридж бывает достать либо очень легко, либо он может вот так застрять и упираться. Старый такой добрый способ в этом случае, он так зажимается за пассатижами, за вот это место, и раскачиванием легким из стороны в сторону, вот так вот, чтобы у нас водичка вышла, и гидропломба нарушилась. Картридж вынимается. Берем тряпочку, любую ветошь техническую, натираем остатки воды со столешницы и, что очень важно, не забывайте про этот шаг, выгоняем и вот так вот впитыванием удаляем оставшуюся воду из патрона. Можно вот так тряпочку туда просто вкрутить, на время дать ей впитать воду. Давайте заглянем ближе в наш патрон. Вот мы видим два подвода воды, горячая и холодная, соответственно, и следы от того места, где находятся резиновые кольца. Ну что ж, вот на этом шаге, в зависимости от того, какой вид ремонта вы выбрали, то есть заменяете ли вы картридж целиком, если да, то просто вставляете новый. Вставить его можно только правильно, неправильно вставить не получится. То есть вот эти два штырька, которые мы видим в нижней части, они направляют внутри самого патрона, чтобы картридж мог стать только правильным способом. Если же мы решили смазать пластины нашего картриджа, то нам его надо разобрать. Находим на нашем картридже ту сторону, где есть защелка. И вот тут есть нюанс. Многие люди начинают думать, как по аналогии с детскими своими конструкторами, в которые они когда-то играли, что пихать, нажимать, сувать и что-либо еще с инструментом, делать нужно это в этом отверстии. А на самом деле для обычной отверточки или любого другого инструмента, позволяющего поддеть, здесь оставлена вот эта выемка. То есть мы вставляем отверточку, слегка поддеваем, и вот наш картридж полностью свободен. Обращаем внимание, как у нас расположены пластины. Дело в том, что одеть на ручку их какой-либо неправильной стороной невозможно по той причине, что, собственно, на держателе ручки есть вот такие выступы, которые соответствуют пазам на пластине верхней. Но перепутать местами верхнюю и нижнюю в любом картридже это запросто возможно. Обратите внимание, что круглая часть, там где сеточка, она располагается к вот таким вот узким подводам воды. Инстинктивно нам кажется, что пластину было бы разумно поставить так, но это наоборот. Также обратите внимание вот на эти отверстия. Это так называемые технологические масленочки. По мере движения пластины, если какая-то часть смазки вымылась, то она заменяется той, которая находится в масленочках. Вынимаем нашу нижнюю пластину. Ее, соответственно, одеть обратно тоже можно только в одной последовательности, вот как соответствует рисунок резиночек, а ему же соответствует выемки на пластине с обратной стороны. Воспользуемся салфеткой бумажной для того, чтобы протереть рабочие поверхности пластин насухо, чтобы наша смазка ложилась хорошо. Смазка водоотталкивающая, поэтому на керамику она должна лечь насухо. Далее берем нашу смазку. Это может быть, еще раз напомню, силиконовая, циатим, что в вашем случае есть. У нас это в данном случае Литол 24. Откручиваем крышечку. Забираем вот так вот чуть-чуть на палец. Слегка литольчик и проходим хорошо вот так, заполняя масленочки по поверхности нижней пластины. То же самое остатками, чтобы уже не выбрасывать, литол мы можем сделать по контактной поверхности верхней пластины. Совсем тонкий слой. Если образовались где-то в отверстиях, мы видим излишки, их можно удалить также при помощи салфеточки. Прежде чем переступать к обратной сборке нашего картриджа, посмотрим на сам пластиковый элемент управления, который двигает у нас ручку. В принципе, этот ходит хорошо. Мы также можем при желании ее вот в эти пазы, вот мы видим, при движении есть движение по пазам. То есть с одной стороны и с другой стороны. Также сюда немного литола добавить. После чего вот так в руках делаем туда-сюда, чтобы наша смазка в пазы вошла. Приступаем к обратной сборке нашего картриджа. Итак, сначала наше нижнее основание. Смотрим. Мы можем положить эту пластину на место только одним единственным путем. Вот она стала в пазы. Далее внимательно смотрим правильной стороной, вот этим широким круглым отверстием, к двум узким. Стыкуем верхнюю пластину с нижней. Далее, здесь уже ошибиться никак нельзя. Надеваем
наш пластиковый управляющий механизм. Ставить его обратной стороной не получится. И далее накрываем кожухом. Кожух у нас, соответственно, может сесть только в свои пазы. Можем еще до обратной сборки увидеть, насколько легко и бесшумно стал ходить наш механизм. Собираем в обратном порядке. Удаляем нашу влажную тряпочку, которой мы выбирали воду. Вставляем картридж вот так, поскольку у нас два штырька, они находятся сверху. Вставляем до контакта. Все, он не двигается, контакт есть. Далее надеваем и закручиваем нашу накидную гайку. Обращу ваше внимание на то, что закручивать контргайку сильно на смесителях подобного типа не нужно. Сколько раз люди срывали вот таким способом резьбу, это не перечесть. Аккуратно закручиваем, небольшой даем натяг, и на этом все. Далее надеваем наше декоративное колечко, ручку джойстика. Вот можем посмотреть наш ход, да? Помните, что было и что стало. При помощи шестигранника фиксируем винтом. Тоже без особого пережима, без фанатизма. Просто, чтобы хорошо держалось. И в завершении возвращаем на место нашу заглушечку декоративную. Все, фактически наш ремонт завершен. И можем включить краны перекрывные и проверить работу смесителя уже с водой. Вуаля. 2 weeks later. Прошло 2 недели. Сразу поделимся впечатлениями. Несомненно, стало лучше. Однако все равно можно почувствовать при перемещении рукоятки вот некоторую такую ступенчатость. И посоветовали знакомые еще вот такой вариант. Это силиконовая смазка изначально для кофемашин. Вот прямо, говорят, вообще шикарная вещь. Давайте проведем второй тест. Вновь разбираем наш однорычажный смеситель. Интересует нас в первую очередь, каково состояние сейчас литола в блоках пластин. Вот он прекрасно здесь сохранился, но мы видим, я попробую так вот на свет показать, вот такие вот мертвые зоны. То есть в масленочках он все еще присутствует, но при этом он образовал вот такие вот как бы консистентные группы. И именно из-за этого у нас и происходит движение рывками. Перед нанесением новой смазки мы тщательно и качественно стираем остатки литола. Ну что ж, попробуем в этот раз усовершенствовать систему и применить силиконовую смазку для кофейных машин. Еще раз внимание обращаем, да, что нужно распределить так, чтобы вот все эти смазочные камеры, которые имеются в одной из пластин, у нас оказались хорошо промазаны. Ну, то же самое со второй частью. Так, и сделаем небольшую притирку. Так, ну что ж, собираем обратно наш картридж. Ну что, наш кран собран. По ощущению, по-моему, лучший результат пока вот без напора, чем у литола, но посмотрим. Итак, ребят, прошла еще неделя с момента, как мы попробовали второй состав. Это силиконовая смазка для кофемашин. По субъективным ощущениям, 2 недели теста с литолом 24 и 1 неделя с силиконовой смазкой. Силиконовая смазка все-таки дает немного более лучший результат. Немного плавнее все происходит. Выбор за вами. Надеемся, этот лайфхак окажется вам полезным. Желаем, чтобы смесители работали у вас плавно, доставляли удовольствие, хорошо смешивали воду. До новых встреч! Если вам понравилось, Ставьте лайк подписывайтесь на канал. и жмите на колокольчик, чтобы получать уведомления о выходе новых видео. Также можно получать уведомления в Twitter,
Узнать много полезного о кулинарии на нашей странице в Facebook. Разглядывать квадратные фото блюд в нашем Инстаграм. И смотреть короткие вертикальные видео в TikTok. Спасибо за просмотр и лайк. До новых встреч!